Так, ребята, снимаю вам видео. Мы вот в море, на паруснике таком вот. Вот. На фоне горы, олимпийские объекты. Вот такое вот шикарное. Синее просто море, солнце. Сейчас докажешь там. Тут вот, короче, у нас толпа. Вот такая красота. Мы пас. А это всего лишь менеджерская конференция в Сочи 2016. Встретимся в Болгарии.